Пане президент України. Саме на 15 серпня обстановка на сході та півдні держави складно роликантрови. Сила оборони продовжують ведення оборони операції в східних та південних персинних зонах. Основні зусилля зосереджуються на недопущені просування противника в напрямку Довецька та Погрузка, нанесення йому максимальних. страх, в приятный руководство для подальших дней. На территории Курской области завершена пошутка слышания противника в населенном пункте Суджа и трех инших населенных пунктов. Для поддержания правопорядка, за обеспечение подшипниковых потреб населения на контрольных территориях, створена обесковая комендатура, призначена Е. Киревника, призначена генерал-майор Москалев. С початком поточной добы наши войска на крымах напрямках просунулись от 500 метров до 1,5 километров. Відбили три атаки противника, продолжают ведение наступальных действий. Всего с початку операции на территории Курской области наши войска с боями просунулись в обороны противника на 35 километров. Взято под контроль 1150 квадратных километров территории, 82 населенных пункта. В целом ситуация контролирована, топы закинчены.